одваться теплее я вам должен заметить что рогожин на местном сайте он уже доложилось где-то около недели тому назад что все готовы пушки на 25 разрыта и ничего не доделали как обычно ну хату тыпле ты свое ну якщо ей можливові поставит и вик на шумныйдуло такишь будем надеетесь что включить тепло и будет тепло яроз застойкая так что мне как-то пока что не очень до маяяк ты ну конечно окна надо э, оформить балконы двери все проверить не дует не верет а там уже все остальное как говорится будет тепло если дадут отопление э, ну и по включит отопление и